Всем привет! Сегодня хочу показать преимущество открытого камина. В чем вообще заключается превосходство все над всеми другими каминами. Это, конечно же, открытый портал. Вот я только-только разжег его. Смотрите, как быстро разгорается. Моментально. Вот только ради этого стоит на самом деле делать камин с открытым порталом. Да, у него КПД меньше. Это просто, можно сказать, костер в доме. Но ради костра, собственно говоря, он и делается вообще. Вот такое вот дело мы видим сейчас. Он у меня немножко недоделан, каминчик, конечно. Вот у меня верхняя часть. Он еще будет покрываться лаком. Хотел трубу сделать тоже полностью из кирпича, но решил, что сделаю сэндвич, поставлю и обошью гипроком, а потом горбушками такого же кирпича обклею. Напилю горбушек. Это у меня столетний кирпич. Вот. Каждый кирпичик собирался, чистился, мылся. Они все кривые. Вообще, конечно, намудохался я с ними. Вот, смотрите. Если видно вам. Вот это открытый портал. Ну что, хорошо. Иди ко мне. Вот, смотрите, как красиво. Ради этого, только ради этого все делается. Это просто сказка. Поставить кресло-качалочку и сидеть и наслаждаться. Кто бы чего бы ни говорил, это круто. Дрова у меня еловые. Конечно, в идеале бы какие-нибудь либо ольха, либо березка. Елка, она щелкает. Но все равно, тем не менее, что есть, то и жгем. Очень здорово, очень красиво, очень приятно находиться у такого камина. Так что всем рекомендую. Сейчас, Мирош, иди ко мне. Вот так это смотрится. Вечерами сидеть у каминчика, это, конечно, просто прекрасно. Я думаю, каждый оценит по достоинству всю красоту. Можно даже сосисочку поджарить или хлебушек прямо на месте, на шампурочке. Детишкам можно протянуть шампурок туда, да, Мирош? Протянуть шампурок с сосисочкой, подогреть ее, поджарить. Здорово. Ну все. Как соберу до конца, покажу, расскажу. Так что, кто решил делать себе камин, никого не слушайте, стройте. Я делал его вот первый раз вообще, никогда не строил камины. Делал первый раз. Все по ютубу смотрел там. Вот. Есть свои хитрости, конечно, небольшие. Вот. Ну все, всем пока. Стройте камины.